Как играть песню группы Кино «Стук». Вступление. Аккорд Е. Вниз. Глушение. Вниз, вверх, вниз. Глушение. Потом мы сыграем снова вниз, вверх, вниз. Но на последний удар вниз поменяем аккорд на Ж. Дальше ставим аккорд Д, и два раза вниз, вверх, вниз, вниз, вверх, вниз. На последний удар можете поставить мизинцем на первую струну третий лад. Потом АМ, HM и FDSM. Вот так вступление выглядит целиком. Ой. Так мы играем два раза, а дальше у нас идет просто бой-галоп и чуть другие аккорды. Вот такие, смотрите. То есть Ем, Ж, Ф диез, Ж, С, H, М, Ж, Ф диез, М, Ми. Аккорды: струн, провода, ток по рукам, телефон на все голоса говорит. Здесь АМ. Мизинцем добавляем первый струн, третий лад. ЕМ. И пальто на гвозде ЕМ. Продолжается бой, галоп. Все еще ЕМ и АМ. И снова ЕМ. Припев. Но странный стук же АМ. ЕМ. Так играем три раза бой, галоп. Предпоследняя строчка снова же АМ и ЕМ. А вот последняя: я скажу одно лишь слово, верь, АМ, Д. И снова проигрыш. Надеюсь, все понятно. Всем успехов.